Меня не убежишь. Думал, жить не успокоясь, затаиться, словно мышь. Ты стоишь, вонючий, красен, ты не нужен никому. Знаю, облик мой ужасен, узнаешь? Я дух, мух. Старичок, старичок, это мой сольный вечер. Потом, 5 минут. Ты у нас дух Муму. Следующее стихотворение посвящается поэтам и отношению их с музами, то есть с их женщинами. Я понял, что мои стихи говно, поэтому, старик, я буду ими разгонять публику. А мы посоревнуемся. Ну да, я сейчас второй стишок прочитаю. Ты настолько харизматичный, старик. Засал. Ну как же не засал. Ладно, старик, давай-ка я сейчас второе, а ты третье будешь, так и быть. В покоях поэта пасутся пегасы. Они хулиганят и строят гримасы. На завтрак калатам не сунешь солому. Подай сочный корм, а не добыть погрому. А чуть задевался пятно на паркете. И кто виноват в этом? Ну-ка ответь. Во всем виновата наивная муза. Пегасов жалела, чесала им пузо. А нет, чтоб пегасов учить этикету. Хорошим манерам, горшку, туалету. Возьму я папаху, нагайку и саблю. Канон уважать свору заставлю. Я смелый казак, усмирю этот табор. Пегасы, вы лошади, муза, ты баба. А ну поработай, любезная фея. Отмой все, что грязное, да поскорее. Стихи как-нибудь я и сам наклепаю. А ты приготовь мне чего-нибудь чаю. Вот я так и знал. Все девицы капризны, совсем не готовы к супружеской жизни. Явила мне муза змеиное жало, взяла и с пегасами нагло сбежала. Теперь ищу музу, пишу эти строки, непризнанный гений, поэт одинокий. Признанный? Спасибо, старичок. Ну и получается, ты хочешь начинать. Давай, поздравляй. Снимая сухость ЛСД святой водою, я думал, стоя в храме над вопросом, кому придется жить такой порою, с таким моим конкретным попотосом, залив водой серебряного крана, нутро томимое полуденной жарою. Я думал только, Божья охрана меня прогонит, не спеша с собою. Однако нет, тут тоже все едино. Каких-то песен старых переборы звучат в башке и пролетают мимо. Друзей и близких робкие укоры.
как зовется солнце и как луна, душа благой окурок сказала, реальность скоро наебнется, а вместе с ней и ты сгоришь, придурок.